Приветствую вас, друзья! У нас прогноз на вторую половину сентября для знака зодиака Водолей. Мы коснемся сферы отношений, любви, работы, карьеры, бизнеса, финансов. Также получим для вас совет от карты, совет от оракула. Ну, еще у нас будет маятник. Не забывайте, пожалуйста, ставить лайки, пишите комментарии, проявляйте хоть какую-то активность на канале. Это ваше спасибо за мою работу. Водолей, вторая половина сентября. Что у вас будет происходить в начале этих 15 дней? Ваш настрой, ваши ожидания. Что вас ждет в любви? Первая карта, у кого есть отношения или брак. Вторая для тех, кто в поиске любви, ваша перспектива. У вас одни пентакли. Колесо фортуны я тоже считаю за пентакли, потому что это, как правило, удачно заработать или сорвать какой-то куш. Работа, карьера, бизнес. У кого есть занятость, что у вас будет происходить? Для тех, кто в поиске работы, ваша перспектива. Финансы. Что у вас будет происходить в конце сентября? Совет или предупреждение от Таро. На дне колоды семерка жезлов, да. Это борьба, это отстаивание своей точки зрения, своего местоположения. Это борьба за место под солнцем. Также это может быть борьба с конкурентами, может быть, тут у вас тоже семерка. Может быть, здесь кто-то метит на ваше место, или нужно будет побороться, чтобы вот планы, мечты, да, может быть, побороться, чтобы осуществить какую-то вашу задумку, или получить место, о котором вы долго мечтали. Ну, еще это может быть борьба с конкурентами, с претендентами, может быть, это борьба за свою любовь, или наоборот, у кого-то здесь на пороге новые отношения, а вы боретесь, может быть, отбиваетесь, сейчас не настроены на романтик, да, вот пока не хочу, да. Но здесь или бороться что-то, куда вас тянет душа, или здесь какой-то выбор, и вам трудно выбрать. Это может быть борьба с самим собой, но это еще вот любовь. Любовь, бизнес-партнерство, какое-то еще обнуление жизни. Так, давайте посмотрим, что нам скажет Ленорман. Водолей, вторая половина сентября. Хорошо, в начале этих 15 дней у вас ложится рыцарь пентаклей. Рыцарь пентаклей — это может быть работа, работа и работа. Это также может быть какие-то поездки, командировки, связанные с вашей деятельностью. Еще это может быть покупки для дома, может быть бытовая техника, или кто-то, может быть, подбирает земельный участок, недвижимость, потому что у нас в деньгах десятка пентаклей. Это могут быть еще известия о каких-то деньгах, получение прибыли. Может быть, решение вопросов, например, покупка машины для кого-то актуальна. Вы знаете, вот по колесу фортуны, я же говорила, для тех, кто, например, в браке, в отношениях, может быть, здесь удачная покупка будет, или хорошая скидка, или кто-то, может быть, знаете, горит и скидывает, или недвижимость, или, может быть, хорошую машину, может быть, человек куда-то уезжает. Также для тех, кто работает, здесь может быть прибавка в зарплате, может быть получение какой-то неожиданной премии, прибыли, или может быть получение вот того места, повышения, о котором вы долго мечтали. Также может быть кто-то из семейных, например, кто-то уезжал на заработки, это приезд человека с деньгами, то есть с хорошей прибылью. Хорошо, для тех, кто в отношениях или в браке, у вас здесь колесо фортуны. Ну, в первую очередь здесь могут быть решаться финансовые вопросы. Это может быть получение неожиданное наследства, хорошей прибыли или вот решение вопросов, что я сказала. Но вообще на отношения карта может показывать кармическую связь, когда нас трясет.
Колесо фортуны — это неустойчивость в отношениях или в браке. Здесь есть и притяжение, и чувства, и в то же время есть недопонимание, какие-то конфликты, ссоры, разногласия. И вот у вас по колесу фортуны то любовь, взаимопонимание, то какие-то ссоры, конфликты. Но, как правило, это отношения кармические, и они никогда не бывают легкими и понятными. Здесь вы не можете ни выбирать, ни как-то изменить это. Да, вам нужно это просто пройти. Ну, давайте мы одну карту посмотрим. Нет, здесь, знаете, тут или приходят деньги, вы решаете пожениться, например, для тех, кто был в отношениях, или здесь решение вопросов с жильем, переезд, да, и новоселье. Так, тут еще могла быть, конечно, тайная связь. Это бороться за свою любовь. Но вот здесь вот что-то, это, наверное, для тех, кто в поиске. Здесь у женщин может быть роман, но с человеком, с мужчиной, скорее всего, который намного моложе. Но здесь присутствует лиса. Это или служебный роман на работе, или здесь кто-то что-то от кого-то будет скрывать. Ну, а также это, конечно, обрести свой собственный дом. А здесь женщина легла, ребенок, да, может быть, чья-то мама, с кем вы проживали, ну, вот как-то манипулировала, что ли, сыном там или дочкой, ну, может быть, это и теща. Вот это от всего этого освободиться. Да, скорее всего, это новоселье или это свадьба. Ну, вот тратится, да, или на оформление своего дома, или это вот именно, как я говорила, может быть, получение какой-то неожиданной прибыли или наследства. По колесу фортуны это то, что мы не ждем. Как говорят, да, на голову свалилось богатство. Ну, для кого-то, может быть, это проиграется. Хорошо, для тех, кто в поиске любви, да, я вот говорю, здесь может быть знакомство, но тут ложится паж. Да, иногда паж говорит о начале очень стабильных отношений, когда есть крепкая основа для развития, для продвижения в этих отношениях. Но также здесь вот ребенок и паж, может быть, реально у женщины знакомство с мужчиной, который моложе ее. Но все-таки здесь ложится лиса. Кто-то что-то будет скрывать. Может быть, вот да, связь-то есть, но она вот тайна какая-то у вас будет за спиной. Тут или женщина будет сопротивляться, ну зачем мне этот, да, молодой, но по влюбленным сопротивляться сложно. Вот кто-то что-то будет скрывать. Вот шут, это может быть реально мужчина намного моложе. Скажет, у меня ребенок ваш ровесник. Да, вот борьба, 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 но тут и страсть, и любовь, и чувства, и эмоции. Давайте посмотрим, что вас ждет в этих отношениях. Вот в конце сентября, да, кубок – это любовь, это когда нас переполняет чувство. Башня. Башня может показывать вот именно неожиданно, вот как гром среди ясного неба, и вы будете сопротивляться этому. Или вы эти отношения прервете. Так, сейчас. Да. Ну тут или я говорю, или из-за того, что человек молод, или вот реально любовь-то здесь будет. Ну это же ведь тоже у нас любовный треугольник и связь тайная. Да, вы можете эти отношения разорвать или ультиматум выставить, выбирая я или супруга. Так, и если ультиматум. Угу. Ультиматум может привести к тому, что вы добьетесь желаемого. Тоже девятка пентаклей, это у нас как колесо фортуны для тех, кто в отношениях, в браке. Но нужно будет пройти через какие-то стычки, война, выяснение отношений и башни. Вот вам придется за эту любовь бороться. Да, бороться. Да, не все так просто. Хорошо. Для тех, кто работает, бизнес, здесь какие-то планы, мечты, желания. Ну вот, может быть, предложение по работе вам поступит. Это может быть продвижение по карьерной лестнице, повышение зарплаты, то, о чем вы мечтали. Но еще может быть здесь какой-то новый проект, бизнес. Или наоборот, карта говорит, нужно что-то уже выбрать. Вот здесь по работе у женщины, конечно, карта может показывать, что женщина страшный трудоголик. Здесь может быть зарождение какого-то нового начала. Это может быть проект, бизнес, какие-то планы.
Но по семерке карта всегда говорит, да, если задумок много, выберите что-то одно и реализуйте, а потом уже приступайте к другим. Те планы, которые вы можете сейчас реализовать. Да, тут прям хочется уже кинуться, что-то осуществлять. Ну, как бы карта говорит, и запала, и задора вам хватит. Кому-то, может быть, нужно будет очень много перемещаться. Может быть, это ожидание какого-то приглашения, куда нужно уехать. Потому что рыцарь, как правило, может говорить о переезде. Здесь еще по этой карте может быть смена работы или может быть рост каких-то других полномочий. Может быть занятие какого-то руководящего поста. Или все-таки здесь какие-то поездки, переезды, может быть даже за границу для кого-то, на заработки. Но это карта продвижения к цели. Да, здесь есть развитие, здесь есть стремительность какая-то. То есть, может быть, вам нужно будет вот по рыцарю принимать какие-то быстрые решения. Хорошо, для тех, кто в поиске работы, да, здесь может поступить предложение. Это может быть предложение о новой работе или может быть какое-то партнерство. Потому что пажи у нас всегда это или сообщения, или это шансы. А также, может быть, это воплотить в жизнь какие-то свои проекты, идеи. Может быть, вот у вас тут решается какой-то вопрос, вы получаете финансы, и у вас получится возможность вложиться в тот проект, о котором вы долго думали. Также это может быть увеличение каких-то контактов, предложений. Ну, давайте мы одну карту. Вот опять смотрите, может быть для и тех, кто в поиске работы, может быть работа связана с какими-то передвижениями. Но еще ведь это карта прорыва. Это вот мы планируем, о чем-то мечтаем, что-то ждем. Здесь то ли получение хороших новостей, то ли вот обретение новой работы, то ли это одобрение какого-то проекта, может быть, вот в партнерстве, создание партнерства. Но здесь, может быть, вот карта говорит, нужно очень много звонить, с кем-то списываться, может быть, поднимать старые связи. То есть вот восьмерка – это карта коммуникаций. Может быть, конечно, работа связана вот с общением, или это может быть интернет. Или опять же нужно куда-то уехать. Тут больше даже перелет на самолете для кого-то. Ну или вы ждали какого-то приглашения, документов, которые открывают вам пути. И эти документы вы получаете. Ну, о финансах у нас десятка пентаклей. Это у нас, я уже говорила, это может быть получение наследства, решение вопроса с недвижимостью. Но здесь исполнение мечты или даже решение каких-то крупных дел, связанных с вашей семьей, домом, с вашей собственностью. Также это может быть помощь от вашей семьи для реализации ваших планов. В конце 15 дней, вообще в конце сентября у вас ложится туз кубков, но опять это какие-то радостные события. Это вот когда нас эмоции переполняют через край. У кого-то здесь известие о беременности, может быть, рождение малыша. У кого-то здесь любовь, влюбленность. Также это исполнение желания, реализация, может быть, начало нового бизнеса, новой должности, новой работы. Это вот находиться в преддверии каких-то радостных известий, сообщений, которые вносят в нашу жизнь гармонию, любовь, наполненность. Вот на полной чаше здесь. А совет предупреждения ложится четверка пентаклей. Ну, как в совет, она говорит, не тратьте, скопите, вкладывайте, может быть, в недвижимость, в собственность, в дом, в земельные участки. То есть это деньги, которые нужно сохранить. Вот если вы здесь получаете, может быть, неожиданный куш, наследство, постарайтесь все не потратить. Вот что-то нужно быть жадинкой и что-то нужно отложить. Но, как в предупреждение, четверка пентаклей может говорить вот именно о жадности, об упрямстве, об косности, о нежелании эти деньги куда-то вкладывать. И это может привести к разрыву или недопониманию с важными для вас людьми. Это может быть родные и близкие, а также может быть бизнес-партнерство. Ну или просто в работе, в бизнесе.
Вот по этой карте, когда человек начинает уж чересчур копить и жадничать, здесь можно стать жертвой вот этого вот материализма. Вот вцепиться в этот пентакль, ну, как скряга, да, и никому ничего не давать. Но вы уже смотрите по своей ситуации. Хорошо, давайте посмотрим совет от королевы Луны для водолеев на вторую половину сентября. Фейт. Фейт – это вера. Она говорит, что изобилие, плодородие возвращаются в вашу жизнь. У вас все налаживается, у вас начинается рост, развитие. Самое главное, здесь вы должны верить, что у вас все будет хорошо. Да, вера – это очень важно для нас. Хорошо, давайте посмотрим маятник. Давайте получим ответ на ваш вопрос, да или нет. Маятник, скажи, пожалуйста, для водолеев, вторая половина сентября. Ответ на их вопрос, да или нет. Ну, пока нет. Ну, во всяком случае, эти 2 недели. Так у нас с вами получился прогноз. Я благодарю вас за внимание. Всего хорошего.